только купил на Nike Vapor. Ну я села там. Бля, в КС сейчас бы на Миражик. Есть такой. Есть такой момент. Люди, как жить? Потрясающе. Выше всех. Как... Кальяна только не хватает. Опа. Кальянчика? Змей Горыныча, как говорится. А что, ну, я тоже такой. Качество, 90% качество, я вам охраняю, как бы. Буди, сделаешь мне дрил бит? Я сделаю тебе дрил бит. Да. Ты битмейкер? Не пробовал никогда? Я пробовал, мне не нравится. Мне не нравится дрил, не могу это сделать. А биты писать? А? А биты писать? Биты тоже не пробовал. Я пробовал сам записываться на дрил, у меня вот не идет. Не моя тема. Скоро тебе понравится, скоро будет такой дрил, который тебе понравится. Нет, я слышал, дрил, мне понравилось. Роздрил. Облы неплохо получается. И вот ждем твои итоги. Эй, эй. Чуваки, ну скажу так, скоро... Сейчас что, июль, да? Я вам обещаю в июле дроп где-то примерно через недельку. Степлер! Эй, эй! Салют, мой брат. Короче, где-то через недельку начну вам давать поводы радоваться. Начнем роллаутик, так сказать, поэтому ждите. Скоро новое дерьмо. Чуваки, был бы я девочкой, я бы носил Muses and Blues. Знаете такое? Да, где-то на балконе, он все бумажки искал. Я приду. Окей, эй, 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 эй. Ладно, чуваки, сейчас погоню, но перед тем, как пойду, хочу вас попросить. Перед тем, как пойду, чуваки, такая тема. Сейчас в чат напишу. А, не напишу. Короче, разъебите мне комменты, все фотки, если можете, Русдрил, хэштег Русдрил, Русдрил, хэштег Русдрил, блядь. И скоро вам откроется, так сказать, большой пенсил в Mortal Kombat, закрытый персонаж, так сказать. Чуваки, Русдрил под фоточками, всех обнял. Пацаны, ладно, все, всем спасибо, всех обнял, приподнял, девчонки, давно они на Твиче тоже не сидели, скоро увидимся, надеюсь. Русдрил по каждой фоткой, скоро я дам, хотите птаху увидеть? Зацените, это тут птаха. Прикиньте, птаха в здании, блять, спасибо центру за это. А, под первачком мы в клубе с птахой. Бля, сейчас Гуф подъедет, ебаный сыр, бля. Это, пацаны, все. Peace out, one love. Цените мать, любите друг друга. Не хочу я
чути твій голос. Не треба мені твоїх сліз. Я прошу тебе, не наярюй, бо що в мене є цей сліз. Ти не наярюй, ти